Я там был и с... рекламировал. Мне очень понравилась повесть, которая в своего час была надрухована, пару лет и в дом, в хронике Также я не знаю вашу маму, может потом брат Геннадий что-нибудь додаст, что у вас мама пишет, и есть выдание, и какая-то книжечка ваша с мамой. У меня есть книжечка. Есть? Хорошо, может расскажу. Эта книга является «Подруг, труда, трех человек» моей маме и моего отчима, и тут же ну, такой своего ну, рода семейный порядок. Но дело в том, что мама сейчас болеет достаточно серьезно, Виктор тоже не важно себя чувствует, да они не могут сейчас особо перевлекаться, и поэтому мне приходится заниматься с этих Почему, с моей точки зрения, это не говорит? Потому что она говорит о проблемах маленьких людей. Очень маленьких. Это какие, как мы знаем, которых 80%. Вот у которых нет своего авто, у которых, может быть, не всегда есть средства для того, чтобы доехать до работы, но у которых есть огромная сила, у которых есть любовь. Каким-то образом сложилось так, что общественное мнение всеми силами пытается нас убедить в том, что все, что нужно нашему читателю, это войнки, это эротика, это женские романы, мелодраматически и все. И больше ничего нет. А тут вдруг в моей поясе появляется проблема умирающих от рака людей коз. А вдруг появляется проблема людей, которые взяли кредит. И никогда в жизни не могут его вернуть, и связан этим кредитом. И как не от их жить. А вдруг появляются проблемы людей, которые не могут твоего материального положения, так сказать, помочь своим близким, страданиям ну, и так далее. И что может в этой ситуации помочь этим людям? Что? Не надо делать бедбилов из наших читателей. Не надо говорить, что они не способны воспринимать по-прежнему психологическую литературу. Они не способны. Просто писать и уже разрешились писать такую литературу для читателей. Температура опустилась. Вернее, ее опустили теми, возможными способами. И теперь не умеют написать о проблемах общества, о проблемах реальных людей. Вот этих маленьких людей, которых очень много, которым, когда начинаешь с ними беседовать, и они что-то начинают читать, и они друга говорят, да это же про мою это же интересно. Им это интересно. Вот. Поэтому небольшой тиражок, 300 экземпляров. Выходит эта книга, издательский «Майдан», огромное спасибо, так сказать, по драматике, что вообще, при содействии городского совета. И огромное спасибо, в общем для меня было открытие, что еще есть люди, которые, для которых э, нет безразлично нарождающийся, новое, интересное, интересное, которое действительно страсти не ну, я могу говорить немножко не скромно, но я говорю так, как я это понимаю. <систит> очень убедиться, что эта книга сейчас есть у нас, кто-то хочет, он будет, так сказать, ее прислать. Чудово. Ну, я вам про Коспе сказал, а вы не будете подумывать. В плане Коспе, самолюбительности, подумать. Правда, на ней вы будете ждать. сказать, что я очень благодарен и Виктору, и Роману из Материнской церкви за возможность презентовать <плес> эту книгу, поскольку... Я особисто, ну, я сам пишу мало, я пишу більше таку літературну наукову, а мені дуже, я дуже такий суворий критик. І тому, коли до мене хтось приходить і каже, почитай, я хочу, почитай мої твори, я кажу, краще я не буду читати, а я буду їх лаяти. Але мене вмовив свого часу Володя почитати відповідання його матері. І я був, ви знаєте, я був вражений навіть до був вражений. Бо це дійсно про людей, це дійсно дуже щиро, це дійсно дуже цікаво. І ви знаєте, так хочу сказати. Є книги про Бога, богословські труди, є книги про людей, і є книги, в яких богослов'я є непрямим, і це непрямий заклик шанувати Бога. Але це, так би мовити, катафактичне, апофатичне богослов'я, де Бог він, він має бути, його не може не бути, коли читаєш ці книги. Бо, власне, Бог може відповідати на потреби цих людей, Він може заповнювати ту пустоту, яку не може ніхто і ніщо заповнити окрім Бога. І зараз мені дуже приємно було взяти в руки, побачити цю книгу, написану цією сім'єю, дуже цікавою.